Акко обновляется в образовании, развитии, культуре и качестве жизни. Стоит только оказаться в этом городе, как сразу чувствуешь, здесь происходит что-то новое. Акко обновляется тысячами новых единиц жилья для молодых пар и граждан, желающих улучшить жилищные условия. Тех, для кого Акко стала настоящим домом, местом, где можно растить детей. 1500 единиц жилья, 500 из которых обладают собственными земельными участками, уже строятся при поддержке и под контролем Министерства строительства. Кроме того, муниципалитет Акко ремонтирует старые районы под эгидой проекта «Точка приложения усилия», где улучшение жилищных условий жителей происходит автономно. Акко считается одним из ведущих городов по вкладу в образование в каждого ученика, и, как видно, результаты налицо. Неизменно растет число учеников, идущих на аттестат зрелости. Кроме того, ежегодно вручаются учебные стипендии в рамках проекта «Стипендии студентам от мэра» для жителей Акко. В городе действуют 5 клубов, общинный центр для юношества, множество молодежных движений, а также музыкальная школа-консерватория, которую с удовольствием посещают более 1000 учеников по окончании занятий в школе. Вместе с продвижением большого числа проектов муниципалитет Акко открыл парк Пайс со множеством экстремальных аттракционов спортивного профиля, в создании которого было вложено более 20 миллионов шекелей при поддержке Мифаля Пайс и Министерства развития Негева и Галилеи. Это зона активного отдыха для всей семьи и любителей экстремальных видов спорта. В области культуры Акко тоже не перестает обновляться. Театральный фестиваль Акко, фестиваль иного театра, уже давно стал местом паломничества более чем 100 тысяч посетителей со всего Израиля, прибывающих насладиться театральными и уличными представлениями. Акко находится в процессе ускоряющегося экономического расцвета, является местом притяжения посетителей и предпринимателей, центром развития бизнеса, занятости и промышленности. Все больше предприятий и бизнесов переводятся в Акко, открывают здесь свои филиалы, чувствуя экономический потенциал, заложенный в этом городе. Акко находится в процессе революционных изменений в области образования, благосостояния, промышленности, бизнеса, туризма во всех отраслях жизни. В последние годы были вложены огромные средства, и результаты можно увидеть повсюду. Развитие недвижимости является прекрасным примером обновления Акко. Множество молодых семей прибывают в Акко со всего Израиля и обретают здесь дом, где можно поселиться и жить. В ближайшие годы с Божьей помощью Акко продолжит преуспевать и развиваться в области культуры, промышленности, образования и быть одним из ведущих городов Израиля. Более чем с миллионом туристов, ежегодно посещающих Акко с ее историческими достопримечательностями, и с более чем 50 тысячами улыбающихся жителей, Акко идет вперед. Приезжайте и вы, чтобы обновиться. Вас приветствует наша большая дружная семья. Мы 3 поколения приехали в Израиль, в город Акко в декабре 2015 года. Очень нам нравится Акко. Нас встречали кураторы отдела абсорбции. Была оказана помощь, начиная, как только мы прилетели, и до сих пор мы чувствуем эту помощь. В любых вопросах, каких бы нам приходилось бы решать, нам всегда помогают. Сам город очень красивый, рядом море. Дети наши в течение недели при помощи сотрудников отдела абсорбции были устроены в детский садик, в школу. Притом все это находится рядом с домом. Нам помогли в поиске квартиры в аренде. Мы приехали с Республики Карелия, с России. Это север России. В стране уже мы 3 месяца. Всем советую приезжать в город Акко. Оказывается огромная помощь
и в первые дни, и в последующие вопросы решаем. Мы очень довольны. Всех приглашаем в город. Здесь очень радужный прием. Мы любим АКО! Ждем вас всех здесь. Здравствуйте, меня зовут Екатерина Ануфриев. Мы прилетели из Молдавии в Израиль 28 мая 2015 года с семьей, с мужем, с сыном. Приехали в город Ака. Нас поселили в гостиницу, 2 дня жили в гостинице. За эти 2 дня нам кураторы с абсорбцией помогли найти квартиру, помогли в больничную кассу записаться, в банк, открыть банковский счет. Мы уже успели здесь и родить. В роддоме без языка я не боялась. Мне звонили кураторы с абсорбцией, я звонила, объяснялась, то есть помогали во всем. Не бойтесь, приезжайте в Ака, помогают. Ждем вас. Всем привет, я Белугина Люба. Мы приехали в Ако почти 8 лет назад. И я, муж и 3 маленьких деток, сейчас они подросли. Здесь мы вот через 3 года подтвердили диплом. Мы из города Саратова, врачи. Муж врач, я врач-стоматолог. Подтвердили через 3 года дипломы. Конечно, было тяжело, учились и сдавали много экзаменов, но кто хочет, он должен всего добиваться. И здесь очень большая была поддержка от Министерства абсорбции. Кураторы все время подсказывали, куда обращаться, на какие курсы ходить. Устраивали деток в садики, в школы, все вопросы, какие возникали. Нам всегда на них давали ответы, помогали, заботились. Как бы 8 лет мы живем в этом городе, не собираемся его менять, потому что очень хороший город, очень сильная поддержка и много русскоязычных людей, которые тоже очень важны для нашей жизни. Море, солнце, фрукты и работа. Кто хочет добиться, он всего добивается. Конечно, нужно поставить цель. У кого есть дипломы, все берите их с собой, приезжайте. Здесь подскажут, какие курсы пройти. Вот Настя работает у меня тоже 3 года в стране. Вся семья, и муж, и детки устроены, все помогают. И сегодня мы уже встали на ноги. И у меня есть уже своя квартира, машина, и вот клиника. И несмотря на это, все равно продолжаем чувствовать помощь в плане моральном. И устраивают нам постоянно спектакли, приезжают, привозят русские, которые субсидируются Министерством абсорбции. Возят детей на спектакли. Так что мы чувствуем поддержку, привозят нас против Родины. И мы очень довольны, и всех зовем сюда, и все держатся друг друга. И спасибо отделу абсорбции за помощь и за то, что вообще нас всегда зовут и заботятся. שלום לכם. לאחר שראיתם את הסרטון על עכו ושמעתם את דברי ההסבר של ראש עיריית עכו, אני כאחד שהגיע מברית המועצות לשעבר, יחד עם צוות מופלא של אנשים שגם הגיעו לפני הרבה שנים מברית המועצות, מחכים לכם בעכו, נסייע לכם בקליטת העלייה, נדאג לכל הצרכים שלכם, נעשה את הכל שיהיה לכם נוח וטוב. מחכים לכם בעכו, שלום ולהתראות.